Наблюдая последнее время за пресс-туром фильма «Грозовой перевал», где главные роли играют Марго Робби и Джейкоб Элорди, а я напомню, этот фильм вот-вот должен появиться в прокате, и когда вы смотрите этот ролик, скорее всего, он уже появился, и, наверное, вы даже его посмотрели. Так вот, почему-то именно сейчас захотелось пересмотреть фильм «Барби» Греты Гервиг, который вышел на большие экраны пару лет назад. Но на самом деле это довольно логично, потому что эти два фильма объединяют несколько факторов. Ну, естественно, Марго Робби в главной роли, это во-первых. А второй момент, режиссерки дают очень свободную интерпретацию известным нам уже классическим образом, классическим персонажам. Ну и третий момент, очень важный для меня, это Жаклин Дюран, художница по костюмам, которая работала над костюмами и для того фильма. Меня зовут Гонза Елена, я рассказываю о кино и костюмах кино, и сегодня, как поклонница Барби, я с удовольствием рассмотрю то, что можно видеть как на Марго Робби, так и на других персонажах, а также разберем ее образы Барби на пресс-туре этого фильма. Когда я искала информацию и интервью по поводу этого фильма, у меня сложилось впечатление, что на энергии любви самой Греты Гервиг и формировалась как вся работа команды, так и впоследствии сам фильм. Ведь она была поклонницей куклы Барби, хотя мама не сильно жаловала эту куклу, в основном все куколки доставались ей по наследству. Жаклин Дюран, художница по костюмам, не играла в Барби, также Марго Робби в детстве тоже не владела куклами Барби, да и художницы-постановщицы, о которых я тоже немножко расскажу позже, также не занимались куклами Барби в детстве. Тем не менее, Жаклин Дюран сотрудничала с Гретой Гервиг до этого проекта. Естественно, она согласилась на сотрудничество, так как их предыдущий проект «Маленькие женщины» принес самой Жаклин Дюран Оскар за работу с Гервиг. Кроме того, работы Дюран вы могли видеть и в таких фильмах, как «Искупление» 2007 года Джо Райта, Анна Каренина 2012 года того же Джо Райта, «Красавица и чудовище» 2017 года Билла Кондона, «Спенсер» 2021 года Пабло Ларраина и в новом фильме Ноа Баумбаха «Джей Келли» 2025 года. Гервиг в интервью для Нью-Йорк Таймс говорила о том, что понимает как любовь, так и отвращение к Барби. На самом деле, на протяжении десятилетий отвращение к кукле вызывала дилемма, феминистка она или нет. Ну, если вспомнить историю Барби, я напомню, что Барби появилась в 1959 году, а через 3 года, в 1962, у Барби появился свой собственный дом. И это в то время, когда в Америке чаще всего женщинам отказывали в ипотеке и в открытии кредитных карт. Также Барби является женщиной, куклой, неважно, но она полетела на Луну задолго до Нила Армстронга. Также она первая стала президенткой, а я напомню, что в Америке таких прецедентов не было еще женщин-президенток. Но через несколько лет после появления у Барби собственного дома появилась Барби пижамная вечеринка, где к самой Барби прилагались, например, весы, на которых была отметка 110 фунтов, а это приблизительно 50 килограмм, даже немножко меньше, и инструкция, как похудеть, где главная рекомендация была «не ешьте». Мне кажется, что не лишним будет обратить внимание на некоторые исторические факты, связанные с куклой Барби, а также проследить ее эволюцию. Ведь Жаклин Дюран именно это и делала, создавая костюмы для всех персонажей этого фильма. Когда она взялась за проект, первое, что она сделала, получила доступ к архивам Mattel, компании, которые по сегодняшний день выпускают кукол Барби, и ознакомилась со всеми куклами и их костюмами на протяжении всех этих десятилетий. И когда мы смотрим фильм, подобные знания нам помогают как видеть некоторые пасхалки, так и проследить хронологические вкрапления, которые дает Дюран для лучшего понимания возникновения той или иной модели Барби или, в принципе, общей картины. И это делает просмотр, естественно, интересней.
И если начинать сначала, то стоит вспомнить про Рут Хендлер, женщину, которая подарила нам кукол Барби. Первая мысль о подобной кукле у нее возникла, когда она наблюдала за игрой собственной дочери с бумажными куклами. На тот период у детей были куклы-пупсы, куклы-младенцы, но не было трехмерных кукол, с которыми они могли себя ассоциировать как со взрослыми женщинами. На тот период она собственным мужем управляла компанией Mattel, которая находилась в их гараже, и они выпускали игрушки. Она руководила бизнесом, а муж придумывал те самые игрушки. Но ее идея с куклой застопорилась. А ожила она, когда они через какое-то время поехали в Швейцарию, и там она увидела тех самых Build Lily, кукол, которые могли находиться в машинах у взрослых мужчин, и несколько из них она привезла в Штаты. Производители игрушек и розничные продавцы сомневались в успехе подобной куклы. Однако маркетинг сыграл свое дело, и в 1959 году появилась в продаже модная подростковая кукла для девочек от 8 до 12 лет в черно-белом полосатом купальнике. Именно в этом образе мы впервые видим Барби в исполнении Марго Робби. И эта сцена в фильме повторяет сцену из фильма Стэнли Кубрика 2001 «Космическая Одиссея». Барби – это тот монолит, о котором мечтали девочки, которые наконец-то отбрасывают куда подальше своих пупсов, ведь они наконец-то получают куклу мечты. Абсолютно логичен и понятен выбор этого образа Барби для первой сцены, но дальше все обстояло немножко сложнее. Дело в том, что в обычном фильме, когда актриса играет роль, именно ее персонаж диктует, как она будет выглядеть. А в случае Барби все абсолютно иначе, потому что в мире Барби, как и все Барби, одеваются в зависимости от их рода деятельности или задачи. Причина выбора костюма кроется вне образа персонажа, а в смене каждой сцены. Барби на пляже, Барби танцует, Барби идет в поход, Барби ведет автомобиль и далее, и далее, и далее. Когда Жаклин Дюран увидела сценарий и увидела, насколько иногда меняются сцены, она, как говорила в одном из интервью, чуть не получила нервный срыв. Потому что каждая смена сцены диктует смену не только одежды, но и обуви, сумочки, различных аксессуаров. И это не только для одной Барби. Это для всех Барби, задействованных в этой сюжетной связке. И не только, замечу, для Барби, но еще и для Кенов. Когда Дюран изучала историю Барби, она пришла к выводу, что стиль конца 70-х, начала 80-х станет душой фильма. Ведь именно это имела в виду Грета, когда писала сценарий этого фильма. Но так как пляж – это ключевое место действий фильма «Барби», конечно же, Барби Малибу не могла не играть важные роли в создании образов. Тем не менее, Жаклин Дюран решила ориентироваться не на оригинальную куклу, а скорее вдохновиться образами 50-х, 60-х годов, создавая такие ретро-костюмы, вдохновленные Бриджит Бардо, например, как главной пляжной красавицей. А я напомню, что Бриджит Бардо ввела в моду ту самую бело-розовую клетку, когда в 1959 году, кстати, в год выхода Барби, она вышла замуж за своего второго супруга Жака Шерье, как раз в платье в розовую и белую клетку. Тогда Бриджит не хотела никакого пышного события делать из этой свадьбы, но тем не менее они попали на первые полосы газет, сделав этот паттерн одним из самых модных на ближайшие несколько лет. Сама Бриджит Бардо довольно часто надевала одежду в клетку как в повседневной жизни, так и на фотосъемке. А кроме того, она была первой француженкой, которая появилась в бикини на пляже. Сделала она это не в рандомный момент, а на Каннском фестивале, рекламируя свой фильм «Манина в бикини». Если вам больше интересно послушать про Бриджит Бардо, у меня есть отдельный выпуск на канале, ссылочка будет здесь. А сейчас мы все-таки вернемся к этим образам Барби.
Этот подход помог Дюран ввести в фильм пастельные тона, которые сами по себе яркие, но в то же время они дают немножко ноток ностальгии, так как являются палитрой 50-х, 60-х годов, когда в моде цвет использовался иначе. Дюран замечала, что все костюмы Барби соответствуют одной из 15 цветовых схем, которые они разработали изначально. И, конечно же, на пляже они тоже встречаются. Эти цветовые схемы отсылают к ассоциациям с французской ривьерой начала 60-х годов, и это всегда трио цветов. Примерами идеальных летних пастельных оттенков являются такие комбинации, как лавандовый, ярко-голубой, светло-голубой, зеленый, оранжевый, бежевый, оранжевый, голубой, розовый, два розовых и один желтый. Естественно, подобный подход только усложнил работу Дюран и ее команде, потому что им невозможно было что-то купить для этих общих сцен на пляже. Приходилось все создавать, приходилось распечатывать принты на тканях, приходилось сами эти ткани создавать. Она говорила, что для пляжных сцен именно так и делалось, там все было создано с нуля, но тем не менее именно таким образом она видела, что можно одновременно сохранить и яркость картинки, и целостность самой сцены. А вот по поводу ретро-образа Кена, его пляжного костюма, то я не могу отделаться от ассоциации с персонажем месье Бланом, которого играет Дэниел Крейг в фильме «Достать ножи. Стеклянная луковица». Тогда для Крейга делали этот костюм по выкройкам. Вот я не помню, от чего низ, от чего вверх, но одна из выкроек была от Пола Анки, а вторая от Фрэнка Синатра. Не помню, от кого шорты, от кого рубашка. В любом случае, у меня есть эпизод про этот фильм на канале. Ссылочка тоже здесь будет выше. Дюран говорила, что не все костюмы шили с нуля. Иногда ее команде приходилось рыскать по магазинам в поисках идеальных розовых комбинезонов, а также наборов инструментов в розовом цвете для разнорабочих в мире Барби. Но иногда команда и сталкивалась с такими челленджами, как, например, создание образа врача, когда они распечатали всех кукол врачей, которые создавали Mattel на протяжении 60 лет для вдохновения и поиска того же правильного костюма. У команды художников по костюмам было всего 11 недель на разработку всей одежды, и это не так, чтобы сильно много. Поэтому некоторые идеи они дорабатывали уже в процессе съемок, и подобную гибкость считали большим плюсом. Яркий пример такого плюса является примерка Райана Гослинга, на которой он предложил сделать резинку для трусов, на которой будет написано «Кен». Команда художников по костюмам подхватила эту идею, и надо сказать, что она стала вирусной в процессе маркетинговой кампании продвижения этого фильма, о которой, конечно же, мы поговорим немножко позже. И раз уж речь зашла о Кене, думаю, стоит упомянуть, что он появился в продаже в 1961 году, через 2 года после выхода самой Барби. Покупателям очень хотелось, чтобы у Барби был партнер, но, соответственно, создатели пошли навстречу и назвали, кстати, его Кеном в честь сына, в честь Кена Хендлера. Покупателям очень хотелось, чтобы у Барби также появился ребенок. Но Рут Хендлер, создательница куклы, а также мать по совместительству, понимала, насколько это тяжелая отдельная работа. И поэтому через год у Барби появился собственный дом. А еще через год вышел набор «Барби присматривает за ребенком». К слову сказать, за всю историю Mattel у Барби так и не появилось личного чада, зато у нее появилось просто безумное количество недвижимости, а еще она перепробовала более 250 профессий. Но давайте все-таки закончим про Кена. Райан Гослинг, наверное, около года сомневался, стоит ли ему браться за эту роль. Однажды он нашел Кена собственных дочерей лицом в грязи под лимонным деревом. Когда он спросил у девочек, почему, они сказали: «Фу, Кен, с ним действительно не особо любят играть. Он есть дополнением к Барби, который переодевается под Барби, имея, правда, гораздо меньше одежды».
Как мы узнаем из фильма, главная профессия Кена – это пляж, и, соответственно, его одежда в основном спортивная, и она относится к стилю конца 80-х годов. Дюран говорила, что по всей Америке у них были байеры, которые искали одежду этой стилистики, а также правильных ярких цветов. Интересно проследить, как эволюционирует одежда Кена на протяжении всего фильма. Изначально он является дополнением к Барби, никто этого не оспаривает, и, соответственно, на нем мы видим либо мужскую вариацию одежды Барби, либо наряд, который стилистический и по цветовой палитре соответствует той одежде, которая есть сейчас на Барби в сцене. Но когда Барби отправляется в реальный мир, и Кен следует хвостиком за ней, они проходят вот эту нарезку сцен, где путешествуют на велосипеде, ракете, катере и тому подобное. И здесь мельком мы можем заметить, что на Кене уже появляются некие аксессуары. Да, они соответствуют аксессуарам Барби, но он уже вроде как становится полноценной второй куклой. Когда они прибывают в реальный мир и решают переодеться, они выбирают наряды ковбоев. И тут на Барби, соответственно, розовый наряд, а на Кене черный. Конечно же, он продолжает выглядеть сладким Кеном в этом образе, но, видимо, черный цвет дает ему нотку мускулинности. Он идет познавать реальный мир, и оказывается, что здесь абсолютно все не так, как в Барби-ленде. Многие должности и профессии принадлежат мужчинам, и здесь даже кони имеют какой-то определенный вес. С этими знаниями Кен отправляется в Барби-ленд, чтобы поведать подобную историю, и, конечно же, он там уже появляется в абсолютно другом наряде. На нем появляется та самая белая шуба. Эта шуба – отсылка к Сильвестру Сталлоне. И она обсуждалась еще до съемок. Художнице по костюму было интересно, насколько далеко готов зайти Райан Гослинг, чтобы экспериментировать с его образами. А оказалось, что он действительно был готов к подобным экспериментам. Если вы обратите внимание на подкладки, там даже кони. Еще одна интересная деталь гардероба Кена – это его поясная сумка с надписью «Кен», которая выполнена шрифтом, который использует группа Metallica. Ну, про резинку на нижнем белье с надписью «Кен» я уже упоминала. Эта история вообще пошла в массы, точно так же, как и реглан с надписью «I'm Ken Enough», который мы видим на Кене в конце фильма и который впоследствии стал частью мерча. Но вишенкой на торте является один предмет гардероба, который на самом деле виден несколько секунд в кадре. Это лыжный костюм Кена, и это не просто лыжный костюм, это лыжный костюм, который пошили Шанель. А как вы знаете, Шанель не шьют мужскую одежду, они занимаются исключительно женским гардеробом, но для Райана Гослинга они сделали исключение. В принципе, вся одежда, которую мы видим на Барби, но которая не пошита специально и не является аналогом какой-то из вещиц, которые мы можем увидеть на фигурках Барби в продаже или в архиве, это вся одежда от Шанель. Было на самом деле несколько предпосылок коллабораций фильма «Барби» и «Шанель». Ну, во-первых, Марго Робби является амбассадором фирмы «Шанель» с 2018 года. И у них относительно недавно вышла реклама с Марго Робби и Джейкобом Элорди в главных ролях, где они разыгрывают любовную историю и рекламируют один из парфюмов. Кстати, возможно, эта предпосылка была еще и к премьере фильма «Грозовой перевал», но о нем мы поговорим в следующий раз. Второй предпосылкой к сотрудничеству являлось знакомство Жаклин Дюран с Шанель и предыдущее сотрудничество. Они работали вместе над фильмом Пабло Ларраина «Спенсер», который рассказывал краткую историю из жизни Дианы Спенсер, ну, точнее, версию на эту историю. А главную роль тогда играла Кристен Стюарт. У меня, кстати, есть описание этого фильма, ссылочка вот здесь на канале будет. И тогда Шанель также специально предоставляли одежду из архивов, и некоторые вещи перешивали специально для главной актрисы. Здесь была похожая история.
Жаклин Дюран поехала в Париж, там она встретилась с представителями Шанель, они были рады открыть архивы, и таким образом она смогла даже узнать, что, оказывается, в 1995 году Карл Лагерфельд представил коллекцию Барби Шанель. Это была, по-моему, весна-лето 95 года, в которой принимали участие Клаудия Шифер и подобные топ-модели. Идея Жаклин Дюран заключалась в том, чтобы найти в архивах Шанель спортивную одежду, пляжную одежду и аксессуары 80-х годов. Именно они несли ту эстетику, которая была близка Гретте Гервиг по сюжету. Ну и напомню, это был тот период, когда Грета играла в куклы. Некоторые вещи подходили, некоторые не подходили по размеру или по цветам, и представители Шанель перешивали их специально для Марго Робби. Но когда обнаружилась эта коллекция 95 года, конечно, невозможно было пройти мимо. И, например, пиджак, который на подиуме носила Клаудия Шифер, не перешивался. Это тот же винтажный пиджак, в котором появляется Марго Робби в фильме. В принципе, на протяжении всего фильма можно увидеть 5 или 6 образов от Шанель. Можно увидеть, когда она, например, в белом доме в костюме из каких-то коллекций нулевых. Но самым кульминационным был наряд в розовом, там, где сошлось абсолютно все. То есть это ярко-ярко-розовый наряд в розовом платье, с розовыми туфлями, с розовыми аксессуарами, розовой сумочкой. Это, кажется, даже был один из самых любимых образов Жаклин Дюран. В плане Шанель, конечно. По сюжету фильма Барби знают, что они куклы, знают, что их создала компания Mattel, знают, что в реальном мире с ними играют девочки. Они знают, что иногда даже девочки заигрываются, и некоторые из кукол могут стать странными Барби. Но в основном они не особо любопытны и любознательны. У них каждый день праздник, они наслаждаются пляжем и вечеринками, также они наслаждаются отсутствием физики, гравитации, отсутствием любой жидкости в их открытых и довольно странных домах. Об этих домах я тоже хочу сказать пару слов, ведь они как раз и создают это ощущение искусственности и игрушечности. Но это нужно было создать специально. Художница-постановщица Сара Гринвуд и декоратор Кейти Спенсер довольно долго работают вместе, но в детстве они, так же как Марго Робби, не играли в Барби. Поэтому первое, что они сделали, пошли и купили тот самый дом мечты. Они заметили, что так же, как в доме, так и в машине пропорции куклы не совпадают. Во-первых, машину она никогда не может сесть полностью, потому что у нее просто не сгинаются ноги, а дома выглядят немножко меньше. Они, соответственно, использовали этот момент в постройке декораций, и все декорации, они в соотношении с человеческим ростом уменьшили на 23%. То есть, если бы Барби и стояла на полу, она могла бы дотянуться рукой и дотронуться до потолка. Источниками вдохновения для Греты Гервиг по поводу того, как будет выглядеть Барбиленд, служили фильмы «Шербургские зонтики» и «Поющие под дождем». Она даже позвонила режиссеру фильма шоу Трумэна Питеру Уиру, чтобы узнать некоторые секреты того, как лучше сделать пространство вокруг актеров. Этими секретами, конечно, и воспользовались художница-постановщица с декоратором. В частности, они очень специфически подходили даже к цвету этих домов. Такими вот секретиками были, например, небо над городом Барби. Это не зеленый экран, а фон с нарисованными облаками. Ну или, например, в конструкциях этих домов никогда не использовался белый, черный или хром. И сами дома были вдохновлены такими домами в Палм-Спрингс, как, например, дом Кауфмана Ричарда Нейтры, которого, кстати, фотографировал Слим Аронс.
И вот, живя в этом прекрасном мире, в какой-то момент Барби начинают посещать мысли о смерти, целлюлит и плоскостопия. Ей приходится идти на консультацию к странной Барби, с которой в какой-то момент кто-то очень странно играл, рисовал на ее лице, а также стриг волосы. Теперь она, кстати, еще и постоянно в шпагате. В общем, она ей объясняет, что придется ехать в настоящий мир, чтобы узнать, что же происходит с той девочкой, которая в тебя играет. Барби не хочет быть с целлюлитом, соответственно, она отправляется в реальный мир. Как мы знаем, Кен увязался за ней, и там, в реальном мире, они появляются на роликах в костюме горячей Барби 1994 года, и у Кена, соответственно, аналогичный наряд. Дюран, создавая этот образ, просмотрела всех Барби, которые когда-либо ездили на роликах или коньках. Она выделила именно эту куклу, сделала копию ее одежды на ткани, увеличила этот принт и немножко изменила, так как не было необходимости делать аналог, прям копию точную, нужно было просто вызвать ассоциативный ряд. Лично у меня она вызвала, я думала, рассказывать про эту историю или нет, но, в общем, расскажу. Моя Барби была приблизительно тех же годов, и странным образом она была спортсменкой. Она занималась художественной гимнастикой, и у нее был очень похожий купальник. Если я найду, конечно же, прикреплю фотографию моей, аналога моей Барби. Так вот, конечно же, я тоже ей стригла волосы. Все стригут волосы Барби, ну, практически. Так получилось, что моя бывшая свекровь тренер по художественной гимнастике. Поэтому не верьте фильму на 100%, не всегда вы потом будете общаться со странной Барби. Возможно, у вас просто могут пересечься пути, и вспомните вы еще этот момент и свою куклу. Что же касается костюма ковбойши, то здесь была вариация скорее на тему, как бы Барби оделась, приедь она в настоящий мир. Конечно, у Барби было много разных костюмов за последние десятилетия, и часть из них, как, например, полосатый костюм, является одной из популярных моделей Барби. Но были, например, костюмы, которые сложно узнать, и если вы уже не играли в этих кукол, распознать, к какой модели именно относился этот наряд. Например, желтое платье, в котором появляется Марго Робби, это отсылка к популярной модели Барби, о которой сказали художница по костюмам, ну, что вот за последние десятилетия была очень популярна Барби в желтом платье. Но она сделала аналог, она не делала похожую, потому что, ну, все-таки по мере развития сюжета, как я уже упоминала, показаны Барби разных десятилетий, и не всегда мы узнаем их, ну, просто потому что мы перестаем в них играть. Как ни странно, но пресс-туры фильмов стали продолжением самих фильмов, и иногда через наряды актеры могут продолжать рассказывать какую-то историю. Именно пресс-тур Барби стал просто источником вдохновения, а также возбудителем нашей эмоциональной памяти, так как Марго Робби каждый раз появлялась в каком-то образе от именитых дизайнеров, которые цитировали наряды кукол Барби, и это приковывало взгляды очень многих. К сожалению, тогда забастовка актеров фактически прекратила этот пресс-тур, но тем не менее очень много из них можно было увидеть на фотографиях или каких-то включениях. В этом году я не покупала книжки, хотя обычно делала себе такие подарки довольно часто, на какие-то праздники обязательно, но даже на Новый год как-то не заказала. И абсолютно случайно, опять-таки, нашла книгу, которая, ну, просто сказала, что она должна быть у меня. Это как раз пресс-тур к фильму «Барби», в котором мы видим очень много фотографий, которые являются как источниками вдохновения, так и какими-то скетчами и прорисовками даже самих дизайнеров.
Сейчас, конечно, я выведу на экран некоторые из них и расскажу более детально об образах, которые мне понравились. Но согласитесь, когда появляется такая книжка, ну как можно обойти обзор фильма и тем более не обратить внимания на пресс-тур этого фильма? В начале этой книги приводятся ответы на вопросы Марго Робби и ее стилиста Эндрю Маккамала по поводу пресс-тура. В частности, они рассказывают, как общались с представителями высокой моды, каким образом они подбирали какую-то одежду, как вообще фонтанировали идеи и как они общались с прессой. И в частности, Марго Робби отвечает на вопрос по поводу того, как отличаются костюмы в фильме, работа с художником по костюмам и как отличают и чем отличаются они от костюмов в пресс-туре. И Марго Робби делает здесь две большие разницы, и она говорит о том, что в фильме одежда персонажа помогает им раскрываться, эволюционировать, и благодаря одежде мы можем видеть развитие сюжета. В частности, она приводит пример паттерны, которые были хорошими такими признаками на протяжении всего фильма, когда у Барби есть структура, у нее все под контролем, то есть это вот тот самый полосатый купальник, это платье в клетку, то есть она одета в какие-то яркие и структурированные паттерны, когда у нее все под контролем. А когда же у нее все сыпется, у нее начинает и немножко проскальзывать, как-то теряться сам паттерн или его вообще нету. То есть сама структура, сам контроль как-то исчезают. Это, кстати, интересный момент, на который я не обратила внимания при анализе костюмов. Вот. А в пресс-туре тут совсем другое, потому что здесь уже ты не играешь роль, но ты представляешь себя и отдаешь дань тому персонажу, которого играл в фильме. И в случае с Барби это оказался просто вау-эффект. Это был первый такой серьезный проект, над которым Марго Робби работала со своим новым стилистом, а он до этого уже сотрудничал с такими знаменитыми девушками, как, например, Зои Кравиц, и они очень хотели продолжить эту историю. Только Эндрю, дизайнеры в очень малой части, в той, которую им доверяли, и, соответственно, Марго Робби знали, какие костюмы будут задействованы в пресс-туре. И в какой-то момент Эндрю говорил, что у него даже начали спрашивать, а что дальше, что дальше. Этот подход напоминал чем-то адвент-календарь Барби, когда каждый раз Марго приезжала в каком-то новом, но старом, иногда классическом и даже очень узнаваемом костюме Барби. Например, они начали свою поездку с Австралии, с, можно сказать, родного дома Марго Робби. Соответственно, здесь нужен был оригинал. Поэтому здесь Марго Робби цитирует тот самый купальник, в котором появляется Барби в 1959 году. В Австралии Марго Робби появилась в черно-белом фирменном бандажном платье от Hervé Léger. Также для ее образа специально были разработаны и созданы очки Жаком Мари Магом, а также украшения в виде сережек-колец от Spinelli Kilkalin. Кроме того, черные мюли для нее специально были разработаны Маноло Блаником, и, как рассказывал Эндрю, это был один из забавных моментов, когда, например, Маноло Бланику он отсылал отсканированные фотографии обуви кукол Барби и говорил, ну, нам нужны точно такие же. Как мы видим, обувь превзошла себя, как всегда. Для Сеула стилист Барби, точнее стилист Марго Робби, ну, по сути уже и Барби, решил, что лучше всего подойдет образ Барби 1984 года «День-ночь». То есть это деловая Барби из 80-х, которая в какой-то момент может переодеться, и вот она уже готова вечером веселиться. Для этого образа он подумал, что лучше всего подойдет Versace, и он отослал письмо руководителю пресс-службы этого дома моды Пэтти Чонг, которая десятилетиями занимает свое место. Через несколько минут, как он вспоминал, она прислала ему ответ, что это самый забавный запрос, который она когда-либо получала.
Он говорил, что, скорее всего, многие так реагировали на подобные запросы, но, тем не менее, каждому дизайнеру было интересно поработать, ведь очень для многих кукла Барби была, возможно, тем ориентиром в детстве, который и подсказал, чем этот человек хочет заниматься в дальнейшем. Так вот, этот образ разработали в Versace, он довольно интересный был, и самая изюминка была в том, что в этом образе Марго Робби появляется на розовой дорожке в свой день рождения. Она рассказывала, что это были потрясающие ощущения, когда ты действительно как маленькая девочка оказываешься в центре внимания, и одета ты как Барби, настолько красиво. Тогда на этой розовой дорожке на Барби был идеальный костюм розового цвета с белыми вставками, состоящий из пиджака и юбки. Она держала в одной руке сумочку от Judith Leb, в другой телефон со стразами. На ней была шляпка, и в какой-то момент она забежала за двухэтажный домик Барби. Там она очень быстро переоделась в эту розовую юбку и светящиеся стразами боди, и таким образом возникла перед камерами. Как это было потрясающе, чисто эмоционально для Марго Робби, также это очень хорошо восприняла и пресса. Тогда же, можно сказать, это был момент, когда началась некая Барби-мания. Ну, вы помните, в тот период как раз и вышел фильм про Оппенгеймера, вышел фильм про Барби, их очень часто соединяли, там даже продюсер Оппенгеймера хотел как-то, чтобы взаимодействовали, как-то шла эта реклама. В любом случае, тогда фанаты начали наряжаться как Барби или хотя бы пытаться найти какой-то розовый оттенок, какую-то розовую вещицу или розовый комбинезон для того, чтобы сходить в кино. И это действительно был такой объединяющий момент, которого очень давно не было. Ну, тем более для того, чтобы ты специально наряжался или искал какой-то наряд для кинотеатра. А Барби дала этому старт. А немного позже, в том же Сеуле, но уже на другом мероприятии, Марго появилась в костюме от Москина, который для нее специально создал Джереми Скотт. Это был снова-таки розовый юбочный костюм, на котором ярко пылали крупные кристаллы Сваровски, которые по размеру напоминали жеваную жвачку. Также они дополняли ее шляпку-таблетку и сумочку. Вся обувь вот этих всех нарядов в Сеуле, соответственно, также была сделана Маноло Блahником. И стоит сказать, что именно вот этот наряд крайний был копией, повторением наряда Барби аж 1964 года. После этого потрясающего мини-турне по Сеулу они направились дальше в Мехико и, сидя в самолете, размышляли, что стоит воссоздать один из самых ярких и запоминающихся образов Барби, который был на самом деле очень продаваем в 90-е. Я имею в виду Барби Totally Hair 92 года. Та самая Барби с длинными волнистыми волосами, о которой мечтали многие девочки. И как бы это страшно ни звучало, я почему-то помню, как выглядела эта Барби в упаковке. Так вот, когда они приземлились, оказалось, что этого платья нет в наличии, поэтому очень быстро портной Эндрю снял мерки с Марго и буквально за одну ночь пошил на нее платье, аналогичное этой кукле. Он пошил его из ткани, которую несколько месяцев до этого приобрел Эндрю. Это была винтажная ткань от Эмилио Пуччи, которая своими цветами и разводами очень подходила стилистически под аналог того самого платья Барби. Сумочка Шанель в туфлях Маноло Блahник. Таким образом, наша героиня предстала на пресс-туре, и, как мне кажется, это был один из самых ярких образов. Что меня тогда впечатлило, это нарощенные волосы. То есть я просто не ожидала, что Марго Робби может появиться в другом месте с другой длиной волос и выглядеть при этом очень органично. Но таки было.
А позже на дискотечном мероприятии Марго Робби появилась в розовом коротком платье, которое являлось цитатой к Барби, по-моему, это «Магия сережек» называлась эта модель. Барби, опять-таки, 92 года в ярко-розовом платье и с этими безумными звездами. Этот образ создал для нее Оливье Рустем, тогда еще работавший в Balmain. Также он создал и сумочку, и этот наряд сел на Марго Робби идеально, и можно сказать, что Барби 92 года абсолютно хорошо была представлена в Мехико на протяжении, опять-таки, этой части всего пресс-тура. Эндрю Макамал видел появление Марго Робби в Лос-Анджелесе в платье, которое будет цитировать Барби 1960-х годов. Это черное платье без бретелек, украшенное розой. И первый, о ком он подумал, это был дом моды Эльза Скиапарелли. Соответственно, он обратился к его главному представителю, креативному директору Дэниелу Роузбери. Дэниел очень известен своими экспериментами и новаторским подходом к фактуре, к формам, к материалам, к пропорциям. И его последняя коллекция, которая, скажем так, прославляет птиц, я думаю, вознесла его просто, в моем личном понимании, куда-то рядом с Джоном Гальяно. Я каждый раз любуюсь коллекциями Эльзы Скиапарелли, но здесь это просто было что-то, на что я смотрела с открытым ртом. Так вот, конечно же, Дэниел взялся за это платье, и он создал, по-моему, просто шедевр, в котором блистала Марго Робби. Дополнением к этому образу служит чокер от Лоррейн Шварц, который обрамляет 350 каратов бриллиантов. А вечером Марго Робби появилась в черном коротком платье от Боба Маки. Это была винтажная модель 92 года, и это платье было дополнено бриллиантом на чокере, снова-таки от Лоррейн, и обувью от Кристиана Лабутена. Это платье было таким себе игривым дополнением к шедевру от Скиапарелли. Также в Лос-Анджелесе на фотосессии Марго Робби появилась в одном из самых запоминающихся и ярких нарядов этого пресс-тура. Им оказалось платье, которое было создано Пьер Паоло Пиччоли от Валентина, и это платье повторяло, вернее, цитировала образ Барби 2015 года. Также это платье цитировало и более раннюю модель от Валентина из коллекции «Весна» 1993 года, и в этой модели появилась на подиуме Карен Мюльдер. Для Лондона и первой европейской остановки был выбран образ Барби «Зачарованный вечер» 1960 года. А стилист Марго решил, что лучше всех может справиться только дом Вивиен Вествуд, и он обратился к Андреасу Кренталлеру, который действительно фантастически воссоздал это платье, добавив туда еще и такой легкий панковскую нотку, скажем так. А позже нужен был еще один наряд, и стилист Марго решил, что идеально будет платье-корсет. Он обратился к своей подруге Диларе Финдкоглу, которая создала это платье-корсет, идеально севшее на Марго. Референсом к этому платью была Барби 1960-х годов также. А следующая остановка был Париж, и здесь прототипом образа Марго Робби была Барби «Веселая парижанка» 1959 года. Домом моды, который сделал бы этот наряд, был выбран дом Живанши, так как еще в 50-х годах Юбер де Живанши прославил такой пышный подол платья. Если что, мех на этом платье искусственный.
Я понимаю, насколько долгим выходит выпуск из-за перечисления этих нарядов, но я скажу еще о нескольких. Во-первых, я не могу не упомянуть, что в Берлине Марго Робби появилась в наряде из той же винтажной коллекции Chanel, которую создавал Лагерфельд в 1995 году, и она была в образе, который надевала Барби подиумы, муза Лагерфельда Клаудия Шифер. Также было несколько нарядов, которые просто нужно отметить. Каролина Эррера создала потрясающий наряд, который цитирует Барби Movie Mixer 2007 года. Обувь здесь Манола Бланик. Версия Cherry Pie Picnic Барби для утреннего ток-шоу от Матье Блази для Bottega Veneta. Конечно же, в стиле бретонки образ от Жан-Поля Готье «Римские каникулы», цитата Барби 1959 года. И образ от Миу Миу для остановки в Токио, который цитировал «Вечернее великолепие» Барби 1959 года. Конечно, это далеко не полный список образов Марго Робби в этом пресс-туре, и я напомню, он был прекращен из-за страйка. Сейчас до сих пор проходит пресс-тур «Грозового перевала», поэтому, да, я немножко затяну этот выпуск тоже, но мы просмотрим образы Марго Робби и здесь. Она снова сотрудничает с Эндрю Макамалом, и их пресс-тур не менее ярок, чем Барби, но он абсолютно другой. Так как этот фильм спонсировала фирма Mattel, соответственно, она не могла обойтись без мерча. Им стали как куклы, которые цитировали главных персонажей, и сама Марго Робби, по-моему, в 5 вариациях представлена. И сейчас, кстати, она продается по скидке. Я видела куклу в платье в клетку за 900 гривен. Раньше она стоила несколько тысяч, например. Кроме того, на сайте продавался мерч в виде одежды, тот же худи I'm Enough, но он был очень быстро раскуплен, буквально там чуть ли не в первый уикенд. Конечно, фирма Mattel очень заботится о финансовой части, но им также важно было вернуть и популярность Барби. С того периода, как Рут Хендлер покинула свой пост, это было где-то в 80-х, и популярность Барби начала падать. Я думаю, что это не было связано с главой компании, скорее это было связано с феминистскими движениями, с вопросами про женщин, женскую идентичность и тому подобное. К 2015 году непопулярность Барби достигла своего пика, и тогда компания решила выпустить очень много вариаций Барби, которые отличались по цвету кожи, цвету глаз и подобным факторам. Кроме того, появилась Барби с разным типом телосложения, и также, как мне лично безумно нравится, появились Барби не такие необычные, нетипичные, как и другие люди. Появилась Барби после химиотерапии, а недавно, буквально пару месяцев назад, появилась Барби с аутизмом. Как для меня, как для мамы ребенка с аутизмом, это такой большой шаг вперед, честно говоря. И, кстати, там был момент, очень многие думают, что это Барби с калькулятором. Нет, не все дети с аутизмом обладают такими прям гениальными навыками и талантами. Это невербальная Барби, она не умеет говорить. Мой сын, кстати, тоже очень плохо говорит в свои 9. Так вот, эта вещь помогает ей объяснять с помощью знаков, и с помощью картинок, с помощью слов, написанных на этих карточках, что конкретно она хочет и что ей сейчас необходимо, или на что она хочет обратить внимание того, кто с ней разговаривает. В фильме было очень много персонажей, которые всплывали на протяжении всей истории фирмы Mattel. Очень много Барби было снято с производства. Та самая Барби с телевизором или Барби, у которой растет грудь, когда она поднимает руку. Это действительно были модели, которые выпускались. Также был этот Sugar Daddy, был Кен с сережкой. Даже есть такое предположение, что выпускали в какой-то период первую Drag Queen Барби, но это не подтверждено, хотя кто как видит.
Мне очень жаль, что я не упомянула, например, того же Алана. Это определенный персонаж, который мне безумно нравится, и актер мне безумно нравится, который его играл. Но невозможно охватить всю историю Барби, весь фильм, весь пресс-тур в одном выпуске. Поэтому, наверное, мы просто закончим, это как с ремонтом, просто надо закончить в плане темы Барби на сегодня, и все, и в следующий раз начать новую тему. Спасибо, что были со мной, спасибо, что остаетесь, слушаете и подписываетесь. В следующий раз, я уже сказала, мы будем смотреть «Грозовой перевал» и его костюмы. Спасибо и до встречи, пока.